Читала я ваши сочинения. Ой, как поэт, не могу. Шура, ну единственный зонтик. Ну, А без зонта она как? Замужняя женщина. Более того, мать. И вдруг неприличные письма пишете. Я вам по-дружески говорю, как добрый товарищ. Выбросите все это с головы, вернитесь в семью, на работу, в коллектив. Конечно, я вас понимаю, как женщина женщину. Но ведете вы себя аморально. Сплетням я не верила, но товарищ Самохвалов меня посвятил. Зачем же он давал вам читать мои письма? Он что, хотел посмеяться надо мной? Ну что вы, ему совсем не до смеха. Он консультировался со мной. Как вам помочь? Не сомневаюсь, Шура, что вы дали ему хороший совет. Да. А знаете что, Шура? Идите-ка вы в бухгалтерию. Наша автобус, Шура, побежали. Я сюда просила в милости капельку счастья и юности миг. Мне показалось, тяжелое здравствуйте, это влюбленного юноши крик. Только в манной, в далеком тумане пылких влюбленных светлые слова, дни молодые, до них не достанешь. Время покажет, как ты не права, как ты не права. Жизнь осень, гасит души костер, первая просить лишь подтвердит приговор. Жизнь пролетает, исчез новый день, словно вор, счастье бросает, осень и письма в костер. Принцы расхватаны, даже знакомые, а у принцессы житье и борщи. Как мне хотелось вернуть то нескромное право любить, но его не ищи. Глупым надеждам пора возвращаться, как говорится, в родную семью. Значит, сердца перестали влюбляться и рисковать у судьбы на краю, у судьбы на краю. Жизнь осень, гасит души костер, первая просит лишь подтвердит приговор. Жизнь протекает, исчез новый день, словно вор, счастье бросает, осень и письма в костер. Привет, Ольга. Как ты? Лучше всех. Милый, добрый, славный мой человечек. Я... Что с тобой, Юра? Ты не заболел? Оля, не иронизируй. Я твои письма читаю как поэму, мне и в голову не могло прийти, что ты можешь так писать. Я, кстати, всегда их ношу по себе. Не беспокойся, я больше не буду тебе писать. И верни мне письма, а то жена увидит, сцену устроит. Да. Предусмотрительность прежде всего. Ольга, я бы тебя подвез, но ты же все понимаешь. Ты прости меня, Оля. Жизнь осень, Гасит души костер, первая просит подтвердит приговор. жизнь пролетает, исчез
Ой, Леночка, день представьте, каким утром на велосипеде, что потерял зеленую краску с руки. Что с тобой? В чем дело? Мой Алексей завтра возвращается из Исюдника. Вот. Он у тебя хороший. Передавай ему привет. Да. Очень хороший. Знаешь, приезжайте к нам в воскресенье с ребятами. Конечно, приедем, обязательно приедем. Что происходит? Что за крики? Что случилось? Что происходит? Доброе утро. Верочка, можно вас на одну секунду? Вера! Вера! Вы не знаете, что происходит с Людмилой Прокопьевной? Как у нее роман с Новосельцевым. Ха, служебный роман. Служебный роман. Интересно. Ой, Ольга Петровна, доброе утро. Прекрасно выглядите сегодня. Заходите ко мне в обед. Чайку попьем, посплетничаем. С удовольствием. Я буду очень вас ждать. Спасибо. Доброе утро. Как себя чувствует кошка? Сказал хорошо. Передавал привет. Я так и сказала. Какая умная кошка. А еще подкинула идею. Не пойти ли на вечер в театр? Прекрасная идея. 100 лет не было в театре, а в какой театр? Да какая разница? Ай, правда. Ты заберете? Вера, ну как я вам? Обалдеть! Вера, ни за что в жизни не догадаешься, почему я сегодня опоздала. Почему? Проспала. Ой, Первый раз в жизни проспала, представляешь? А прическа как? умереть не встать! Я тоже так думаю. Ну, Да. хорошая я ученица. Обалденно! Как не хочется, как не хочется, надо идти, руководить, работать, работать, всем